Доброго ранку. Цього дня ми будемо спілкуватися з Іллією Рукавицею. Він кінокритик, і будемо говорити про кіно, кінофестивалі та вітчизняних режисерів. Ілля, доброго ранку. Доброго ранку, Олександра. Доброго ранку, шановні глядачі. Дуже приємно, що ви до нас приїхали. Я знаю, що ви до нас приїхали з самої Франції. Це так. Приїхав і до своїх друзів, і до своєї родини, і до вас особисто. До мене дуже добре. Першим питанням все ж таки хотіла задати вам, чому ви почали цікавитись кіно. Так, я дуже радий відповісти на це питання, але якщо ви не заважаєте, я перейду на російську мову. Можна. Ну, в принципі, кіно я почав інтересуватися давно, я не можу зафіксувати, да, якийсь час що, коли я зрозумів, яке то мені цікаво, ну, це вже було з возрастом, да, з якимсь опытом. И мне больше нравится неформатное кино, в стиле, в стиле скажем так, арт-хаус, -арт да. Вот. Ну, а так, в принципе, кино я интересуюсь с тех пор, как у меня в доме появился телевизор. Как давно это сталося? Ну, это сталося, То есть это случилось с тех времен, сколько, сколько я себе могу вообще помнить физически. Uh -huh. А какой наиулюбленный фильм ваш? Я так выделить не могу, да, то есть и не хочу рекламировать никаких фильмов конкретно. То есть я люблю э, кино, которое производит эффект, то есть э, кино э, трехмерное, можно сказать, да, которое не только там показывает приятную картинку, но еще отражает глубину и, и несет какой-то смысл. Ну, добра. Кино, якого виробника вы ви любите? Ну, можно я... По краинам просто скажите? Вы знаете, ну тоже. Э, субъективно я судить не хочу и обижать ту или иную страну, потому что вообще создание кино это большой как бы труд, да, это трудоемкий процесс, и я думаю, что здесь судить по странам абсолютно нет смысла. И если вы знаете страны некоторые, да, они как бы производят фильмы, соединив двух-трех, собственно, стран, стран участниц, воедино, и это как бы совместный совместный продукт труда, поэтому Главное, чтобы был хороший продукт. Это Абсолютно. Ну, а что до бюджета? май фильм много грошей. Вы важлив. знаете, опять-таки, если судить стереотипами, то да, ну, соответственно, это простая логика. Да? Чем дороже или чем, чем, чем больше бюджет, чем выше бюджет, да, тем, по идее, должен быть как бы результат труда более, более успешным. Но на самом деле снимались фильмы с копеечными бюджетами, да, которые измеряются ну, максимум там, десятками тысяч условных единиц, хотя и существовали такие фильмы, которые снимались на любительские камеры, вот, и получали там в каких-то короткометражных да, программах, просмотрах, были отмечены, скажем так, вниманием критиков, поэтому бюджет абсолютно не имеет смысла. Расскажите нашим глядачам, будь ласка, какие на кинофестивали? Ну, их, так много, сколько много мировых городов, да, то есть э, есть есть фестивали в любой культурной столице, э, в любом, в принципе, да, городе формата мегаполиса. Но из основных можно выделить Канский фестиваль, да, mm -hmm. один из самых старых венецианский кинофестиваль и, соответственно, один из самых значимых и популярных это кинофестиваль, который проходит в Берлине. Mm -hmm. А какой най най вот для вас? Ну, ну для меня опять таки, да. Э, Наиболее лучшим является тот фестиваль, на который, собственно, может попасть каждый желающий, да, скажем, каждый киноман. Если говорить о том же Канском фестивале, то там строго ограничена да, ну, система пропуска. Да, на, не, на, на, на нем могут присутствовать то ли режиссеры, то ли какие-то высокопоставленные, скажем так, приглашенные значит, деятели искусств. Вот. Для публики этот фестиваль закрыт. Я предпочитаю Берлинский кинофестиваль, потому что, во-первых, он не хуже, ну, собственно, да, не менее значимый по своему смыслу, и также доступ к простым, скажем так, потребителям кино тоже тоже открыт на этом фестивале. А какие фестивали вы видывали особо? Ну, как бы я э, посещал, посещал да, многие фестивали, но... У меня есть традиция каждый год в феврале, соответственно, планировать визит в Берлин. У нас есть кинофестиваль молодость. Вы видывали его? звычайно я слухов, я слышал о нем и я я очень, скажем так, уважительно к нему отношусь. Я просматривал фильмы, которые на нем были показаны. Вот. И я также хочу отметить, что этот фестиваль, он в принципе уникальный, потому что на нем э, показывают работы студентов. Uh -huh. вот. И изначально он создавался порядка 44 лет назад, вот, когда целью того фестиваля был просмотр именно студенческих работ. То есть он как бы дает дорогу в жизнь молодым начинающим кинорежиссерам и деятелям киноискусства. Вот. И также через него прошли мировые звезды кинематографа, как, как то Франсуа Азон, например. да, Это очень известный французский кинематограф, который, в принципе, после э, был признан в Канах как э, один из лучших мировых деятелей. А как вы ставитесь до витчизняных режиссеров, до российских, украинских? ну, как, естественно, с великим пиететом и уважением, да, то есть, и если даже так вернуться в историю, то, в принципе, кино в Украине существует с 1911 года, вот, первый фильм был снят в Харькове, вот, ну, длительность его была полторы минуты, то есть, это произошло относительно не, не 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 задолго после создания вообще в принципе аппарата для съемки кинофильма. А что это за фильм? Я Никола про него начала. Это фильм в принципе, который снимает отъезд поезда с Харьковского вокзала. То есть не мое кино, да, но но он как бы демонстрирует вообще феномен кинематографа. То есть это вот первое использование кинематографа, да, так называемого прибора на территории царской или пост, пост грубо говоря, да, э, пост царской вообще страны. То есть мы в этом фильме видим, как поезд стоит на пороне и отъезжает полтора минуты и все? Ну да, но, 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 чтобы вы понимали, да, это просто ну, сам феномен, потому что до этого не было э, приборов, трансляции образа на, на какую-то, собственно, э, зримую плоскость, понимаете, то есть и это было более как испытание вообще прибора самого, но и оно зародило потом уже начало съемочной деятельности. А какие, еще такие специфичные фильмы, которые может на каждый может Вы знаете, ну каждый фильм теоретически не каждый зритель способен понять, вот. И, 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 и с другой стороны, да, просмотр фильма это ну некий такой тяжелый труд, вот. Если это просмотр осмысленный, соответственно, и, и каждый человек чем еще хорош кинематограф, каждый человек выносит оттуда, соответственно, да, свое какое-то ну свой багаж, свой опыт и свои эмоции, возможно. Поэтому каждый может понять кино, но это понимание зависит от личности, потребностей, да, и, и обстоятельств. Во время которых человек вообще обращается к просмотру Ілья я вас все ж таки хотіла попросити надати нам такий список, можливо, з п'яти фільмів, які э, глядач повинен обов'язково подивитися, ну можливо, це нові старі. От... Просто скажем так, наших грандів потрібно знати в лицо. Да? Я мабуть, не буду виділяти какие-то фільми, але мені здається, це кожного буде цікаво посмотрети роботи Давженка угу. э, в «Александра». Який фільм саме Україна в Какие еще можно ну, еще? ну, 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 давайте мы просто назовем деятелей, а каждый человек, каждый каждый человек в зависимости от, опять-таки, да, своего состояния духовного и неких потребностей, переживаний уже для себя может отметить, да, угу. то есть как давайте бы важно так. важно привязываться, наверное, все-таки к деятелям, нежели к их трудам. Вот. Ну, Александра Давженко я бы отметил, да, потому что это, грубо говоря, наш прародитель, да, вообще кинематографа и человек, именем которого названа одна из самых основных студий страны, очень много фильмов: разнообразная палитра, и короткометражные, и полнометражные фильмы. Вот. В принципе, за, за Кирой Муратовой, то есть, которая тоже наш фундаментальный образец кинематографического искусства. Есть, есть документальные фильмы, есть тот же величайший документалист Сергей Лазница, фильм которого был даже, даже показан в рамках специальной программы канского фестиваля. Угу. Вот. А ну, как фильм называется? Фильм называется Майдан нашим, угу. скажем так, да, угу. наболевшим и очень акту, актуальным. А вы считаете этот фильм Ну, Ну как бы Наверное, у нас уровень немножко разный, да, я просто потребитель продукта, да, то есть но, но я считаю этот продукт твор, творчеством высокого качества. поэтому о профессионализме я судить не берусь, потому что я сам не режиссер да, и о тех сложностях и о тех эмоциях, которые были в, в, этот, в этот фильм вложены как бы, скорее всего, должен судить сам автор. Но это, это, наш, как бы, это достижение, потому что об Украине узнает весь мир. И, и в частности, об Украине и как о революционной, и как о стране производителя кинематографа. Добро, мы Довжанка дивимось, Лозница дивимось, кого еще? У нас еще три позиции залишусь. Киру Муратову мы обязательно угу. смотрим. Ну, ну и дальше, опять-таки, зависит от, от возраста, скажем, да, целевой аудитории. Потому что фильмы, Имеют уже некоторые фильмы, которые да, существуют в списке лучших, имеют десятки лет существования за плечами. Но я считаю, можно опять-таки обратиться к фундаменту. Это фильмы Эйзенштейна. Uh -huh. вот, это наш, скажем так, отечественный режиссер, который, ну, по мнению некоторых экспертов, снял лучшее, лучшее кино. Вообще в мире и в истории кинематографа этот фильм называется «Броненосец Потемкин». И многие действия этого фильма засняты именно в Одессе. Угу. И вот. остальная позиция, мы а, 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 мы открываем для всех Вакантный. вакантных и вообще существующих продюсеров, режиссеров и деятелей кинематографа. На жаль, наш час вже завершується. Я вас попрошу щось побажати нашим телеглядачам. во Во-первых, доброго утра, доброго здоров'я, і желаю, щоб у вас завжди було свободне вір для хороших, хороших, правильних фільмів. Ілля, дякую вам за це рано, за те, що ви до нас приїхали. Розказали нам Спасибо. багато цікавого про кіно. А я нагадую, що сьогодні ми спілкувалися з Іллією Рукавицею про кіно, кінофестивалі та вітчизняних режисерів. Не промикайте та залишайтеся разом з нашою програмою.